Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале доктора Каримова. И в перерыве между операциями я горю большим желанием рассказать об одной истории, которая сегодня с утра мне подняла настроение. Это история одного из моих пациентов, который справился со своим недугом. И чуть позже я скажу, о чем эта история. И понятное дело, что наша жизнь, она складывается не только из каких-то интимных моментов, проблем мужских. Понятное дело, что если случаются какие-то проблемы со здоровьем, то они подрывают определенный настрой на будущее. Мы сейчас не берем в целом какие-то онкологические заболевания, а какие-то мимолетные даже расстройства желудочно-кишечного тракта, расстройство печени, болезнь желчного пузыря и эректильные дисфункции, они также имеют колоссальное значение для нашей с вами жизни. Но в отличие от животных, человеку требуется, и эти желания, они понятны, требуется не только достижение эрекции, чтобы член стал тверже, но и также сохранить эту твердость до определенных действий, до определенных моментов. И наше отличие от животных заключается в том, что наша близость – это не только желание оставить потомство, но и получить определенный эмоциональный заряд, определенное удовольствие, определенное впечатление, то есть получить эмоции. Поэтому проблему эректильной дисфункции можно рассматривать как социальную проблему для мужчины. И поэтому моя задача сделать так, чтобы эрекция, возможность проведения полового акта, получение оргазма не останавливалась, всегда была при желании и возможности мужчины. Обращается ко мне пациент с просьбой помочь в эрекции. Почему-то эрекция стала пропадать, появляться все меньше и меньше, утренние спонтанные эрекции, да и вообще частота половых актов, она сократилась до 2-3 раз в месяц. Хотя раньше он отмечал, что что-то в нем зажигалось внутри, и он с порывом, страстью завершал эту искринку яркими эмоциями, то есть проявлением оргазма со своей любимой женщиной. Выяснив всю эту историю, я как доктор, специалист определенной не только как хирургической тактики, но и консервативной, то есть до момента, пока мой скальпель не касается его тела. Мы выяснили ряд определенных проблем. Есть ожирение, есть сахарный диабет, есть снижение гипогонадизма. Но еще один вопрос, который я задаю, и многие думают, вроде бы какая разница, как это проходит, а именно сон. Как вы спите, друзья? Нету ли позывов ночных на мочеиспускание? Не отмечает ли ваше любимое храп, так называемое апноэ? Синдром обструктивного апноэ сна. И на этом мы зациклили определенное внимание, потому что сон, полноценный сон, без храпа способен улучшить гормональную систему, восстановить выработку тестостерона. Но каким образом? Почему так происходит? Давайте-ка я немножечко поверхностно, не углубляясь в патофизиологию, расскажу о том, что нарушение дыхания, а именно во время апноэ происходит затрудненный вдох. Поэтому у людей по каким-то причинам, например, закладывает верхний дыхательный путь. Это подгортанник, мягкое небо, корень языка. Все эти структуры могут препятствовать вдоху. И если бы видели, когда человек ночью затрудненно вдыхает, у него сразу что возникает? Сигнал в головной мозг о том, что гипоксия, недостаток кислорода.
пробуждается центральная нервная система, хотя при этом человек даже не находится в сознании. Пытается компенсировать вот эту гипоксию, недостаток кислорода. Отсюда делается, да, глубокий вдох, выдох, то есть появление характерных звуков, храпа, причем таких 2-3 длительных. Кровь насытилась кислородом, и центральная нервная система начала успокаиваться. Но в тяжелых случаях вот такие остановки дыхания могут доходить до 500 раз за ночь. Это серьезно. Потому что во время вот этих вот гипоксий, недостаток кислорода, происходят необратимые процессы. Запускаются мгновенно надпочечники. Мы же должны понимать, что ночью организм наш, некоторые системы отдыхают, такие как надпочечники, они должны отдыхать ночью. Но в этот момент они пробуждаются. Это выброс стрессорных гормонов, сердцебиение учащается, нарушается ритм сердца. И постепенно, планомерно, и со дня на день, если не купировать моменты храпа, вся система сердечно-сосудистая, гормональная нарушается. Но при чем здесь гормоны? Дело в том, что нарушается фаза сна. Мы помним, да, о том, что тестостерон, соматотропин, они вырабатываются под таким руководством ночного гормона мелатонина в фазу быстрого сна. И фаза вот этого быстрого, глубокого сна, а его нету. Человек, у него в центральной нервной системе, в головном мозге такой сигнал: тревога, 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 задыхаемся, недостаток кислорода, гипоксия. Запускаются свободные радикалы, да, которые разрушают клетки, мембрану клеток. Наверняка же слышали у других специалистов по телевизору, что окисление, перекисное окисление липидов, свободные радикалы – это все зарождает именно ишемия, недостаток кислорода. Нарушается синтез тестостерона, соматотропина. Соматотропин отвечает за ожирение, распределение жира, расщепление жира, а тестостерон за другие метаболические, в том числе и ожирение, но еще за эректильные все моменты, за мотивирующие моменты, да? За глюкозу тоже тестостерон играет колоссальную роль. Отсюда замыкается этот порочный круг. Сам пациент, он с избыточной массой тела, у него уже есть сахарный диабет, повышение сахаров, храп, нарушение гормональной регуляции. И здесь, уважаемый мой друг, здесь нету такого, что мы сейчас тебе поколем тестостерон и все будет отлично, у тебя хорошо. Нет. Здесь нужно комплексно подойти к решению вопроса. Да, я понимаю, ожирение на шее тоже способно давить и затруднять дыхание. У меня тоже якобы есть ожирение шеи, но это же профессиональное. Да, я постоянно оперирую. Я постоянно смотрю в микроскоп, во всяком случае, всегда смотрю на пенисы своих пациентов. Мне тоже приходится опускать взгляд. От этого, когда откладывается жир на шее, тоже давят на дыхательные пути и могут быть нарушения дыхания. И мы договорились о том, что если у него не получится найти по месту жительства специалиста, кто исправит ему храп, начнем с этого. С минимальных, без назначения каких-то серьезных препаратов, гормональных и так далее. Да? Что мы ему назначаем? Витамин D, омегу, антиоксиданты, плюс решение соматических вопросов. Одним из шагом, да, коррекция объемов талии плюс борьба с храпом. Он обратился ко мне через неделю и говорит: Расим Иванович, вы знаете, вы работаете в большой клинике, многопрофильной, у вас есть все специалисты оперирующие, тем более я буду под вашим контролем. Я же имею огромное желание оперироваться у вас. У нас есть такие специалисты, лор-врачи, все прооперировали, в послеоперационном периоде даны рекомендации, я его наблюдаю, веду после операции, и сегодня получаю СМС о том, что, вы знаете, впервые жена не пробуждается со мной ночью, когда я храплю. То есть она сказала, что со мной теперь приятно спать. И она высыпается, и я высыпаюсь, и я чувствую себя бодрым. И начинает
формироваться нормальная гормональная выработка, гормональная регуляция. И у него появилось желание худеть, правильно питаться, активно двигаться, следить за своим здоровьем. Тем более, когда есть такая возможность дистанционно коррегировать его нюансы. Сейчас по сахарам я не эндокринолог, но под моим руководством мы ему организовали нашего же эндокринолога, чтобы я с ним держал связь с этим специалистом, чтобы корректировать и свои назначения. Но сейчас вот я более чем уверен, вот именно такой подход к моим пациентам всегда даст классный результат. И в этом кайф определенный для меня, как для специалиста. Если раньше мы обходились, я говорю про себя как уролога, обходились, вот только обзором, как я уже неоднократно говорил, половых органов и проблему искали там, то нет. Сейчас нужно развивать свой кругозор и разбираться во всех других системах. Я благодарю вас за просмотр данного видеоролика. Я думаю, что для вас это было достаточно полезно, актуально. И задумайтесь, во всяком случае, спросите свою любимую, дорогая, храплю ли я ночью? Она, может быть, вам ответит, что да, дорогой, мы вместе с тобой храпим. Тогда надо... Я думаю, что если храп есть у женщины, там такая же история, что гормональные нарушения тоже имеют место быть. Я благодарю вас за просмотр данного видеоролика. Надеюсь, информация была для вас полезной и информативной. Ну а чтобы связаться со мной, с доктором Каримовым, перейдите, пожалуйста, по ссылке в описании к этому ролику или в комментариях под видео.